Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня хотелось бы поговорить на такую не очень простую тему, на которую я считаю, что нужно обсудить, потому что я вижу в комментариях, что люди пишут, люди переживают, и это как бы нормально. Хотелось бы какие-то моменты разъяснить по поводу котят рыси, по поводу вообще котят, диких животных, по поводу диких животных. Эта тема довольно-таки обширная, это касается не только рыси или конкретно там моих животных, это касается вообще по поводу животных. Сразу могу сказать, это видео будет рассуждение и раскладывание некоторых моментов по фактам, по ценам. В связи с тем, что сейчас у нас век информации, слава богу, и очень много появилось ресурсов, где можно смотреть про животных. Появились центры, которые помогают диким животным. Это просто как бы потрясающе. То есть я сама там сотрудничаю с такими центрами, которые, правда, больше реабилитируют, но тем не менее есть центры, которые реабилитируют, есть центры, которые помогают, у кого есть возможность в территории взять больных животных к себе, лечить их и все это делать. Я сейчас, к сожалению, по именам прям всех животных этих не вспомню, которые сейчас активно всплывают в видео этих центров. Но это на самом деле не важно. Сейчас пойдет речь не про имена и не про конкретные центры, а про то, с чем как бы столкнулась я, с волной негодования по поводу котят, по поводу продажи котят и всего вот этого такого. Вот хотелось бы, первое, что самое важное сказать, это просто меня уже попросили ребята, которые занимаются этим, и которым постоянно в комментариях это прилетает, что насчет меня, они уже попросили меня как-то на это отреагировать и, наконец, объяснить этот момент, что, во-первых, все рысята, львята, леопардята, конкретно сейчас мы будем говорить про рысят, которые попадали в сложные ситуации, это все не мои рысята. Ко мне они никакого отношения не имеют, кроме того, что у меня тоже есть рыси. У меня тоже были котята. Это не мои рысята. Вот, это первое, что хотелось бы сказать. А второе, что хотелось бы сказать и порассуждать на эту тему. Очень прекрасно, что, во-первых, сейчас появились такие люди, которые имеют возможность и физическую, и финансовую, и врачебную брать таких животных и помогать им. И очень классно, что сейчас об этом рассказывают, потому что, я думаю, часто, когда об этом не говорят, людям этого непонятно. Но это происходило всегда и будет происходить всегда. Потому что тут так есть. Люди такие, знаете, если бы такого не было, у нас бы и детских домов не было, и дети бы не находились без родителей. Вот так вот, к сожалению, случается. И также это случается с дикими животными, что они попадают к людям не сильно ответственным, которые дальше их либо не могут содержать, либо не понимают, как содержать, либо купили как игрушку, либо что-то пошло не так. И на самом деле я не понаслышке знаю, что это такое. Если так повспоминать, кто здесь давно, а не просто пришел там нахрапом, ткнуть в меня и сказать, вот там, по-любому там твои рыси или что-то такое, то если повспоминать, у меня очень большое количество таких животных, также взято от таких людей. Не будем далеко ходить. У меня рысь Симба, которая досталась ко мне просто потому, что хозяйка действительно уже была готова. У него единственный вариант был там чуть ли не усыплять кота. Это даже не котенок, это взрослый кот был. Вот, и я его себе забрала, хотя мальчик, рыси мне, естественно, был не особо нужен, особенно который не знает меня, знает только свою хозяйку, который потом ломался много раз, который был правильно накормлен и дорос, да, довольно-таки. То есть он ко мне попал, по-моему, в 3 года, если я сейчас правильно помню, и тем не менее он был довольно-таки хрупким, мягко говоря, если кто-то помнит, сейчас увидите картинки, как он ко мне попал. Вот, и дальше потом, естественно, когда он попал в условия более комфортный для рыси, опять же, повторюсь, чем квартира, он начал ломаться, потому что начал прыгать, бегать, у него появилась свобода движений, а организм был к этому не готов. Также можем дальше идти. У меня абсолютно все еноты. Ни одного енота я себе не покупала за мою жизнь. Как бы я говорила, что никогда не заведу енотов. У меня было 4 енота, на данный момент живет со мной 3 енота, которые все отказники. Ни одного из них я не покупала. То есть это либо в большинстве случаев наигрались. В каком-то случае, если вспомнить самого первого енота Зефирку, она приехала тоже поломанная, еще с плохим тазом, с глазами больными и со всем остальным. И все это можно продолжать, и на самом деле из этого можно было сделать очень классную историю о их печальной судьбе и о том, как они изменились. Один Симба чего стоит, там прям наглядно можно показать, каким он попал и какой он стал. Но речь сейчас пойдет не об этом, а речь пойдет о рассуждениях о том, откуда же, возможно, берутся такие люди, откуда же берутся такие котята.
И не знаю, будет для вас удивлением или нет, но по нашим законам до сих пор у нас разрешены зверсовхозы. Ну, то есть, если сейчас речь пойдет конкретно о рысях, если мы будем говорить, то у нас разрешены зверсовхозы, в котором можно купить котенка. Внимание! Это открытая информация, вы можете зайти на сайт зверсовхоза и посмотреть. За 80 тысяч рублей. Мейн-куны сейчас стоят дороже. Вы можете купить котенка рыси за 80 тысяч рублей. Просто приехать туда и купить его. Я также купила Мартина, как бы. Пожалуйста, никто не будет проверять у вас условия содержания, тянете ли вы финансово, знаете ли вы вообще, как кормить. Вас никто там не будет консультировать, вас просто возьмут, выловят рысь и отдадут. Все. Ничего дальше не будет. Я думаю, дальше можно было бы не продолжать, и, наверное, люди смогут сложить дважды два, откуда же берутся такие котята, вот эти все поломанные, у которых у бедных и позвоночник, и лапы, и все у них поломано. Я, на самом деле, могла бы, наверное, видео на час записать на эту тему, потому что меня на эту тему до сих пор, ну, не то, что бомбит то, что люди так делают, но, тем не менее, когда котята попадают от заводчиков, которые продают, скажем, рыси, начиная от 150, там, 150, 250 тысяч, то есть это, вы сами понимаете, другое отношение даже покупателя к этому, то есть человек, который может заплатить 80 тысяч, и человек, который может заплатить 200 тысяч, грубо говоря. Отношение часто, не всегда, будет разное, и человек будет по-разному подкован к этому. Ну, и часто такое бывает, что если человек положил приличную сумму денег, он все-таки заморачивается и как-то все это дальше узнает. Вот, то есть, ну, вы понимаете разницу, да? То есть 80 тысяч, да, можно просто прийти купить. Или купить, да, там, за 150-200 тысяч, но тебе еще мозг вскроют и будут тебе рассказывать, там, как, чего делать, узнавать про тебя про условия содержания и так далее. Ну, как бы, многие выбирают, понятное дело, взять, пойти где подешевле и где не будет вот этого клевания мозга, а куда вы, а зачем вы, а можете ли вы содержать и так далее. Вот, и, к сожалению, дело не только кроется в цене и в том, что заводчики такие офигевшие и ставят такие цены. Заводчики ставят такие цены, потому что зверсовхозы, там большое поголовье, они разводят их массово. То есть они разводят их на шубы, давайте тоже не будем тут строить каких-то иллюзий, они не в природу их выпускают, не какой-то благотворительный фонд там устраивают, они разводят их, ну, на вполне понятные вещи. Именно в прямом смысле на вещи, это первое. Второе, у зверсовхозов главная цель — это не подобрать хороших родителей. У них родители подбираются очень простым способом. Это отбор меха, хорошего рисунка. Такие рыси, как Хана, Умка, они, ну, слабо, честно говоря, если так жестко говорить, они слабо подходят на шубу, потому что, да, они прекрасны. Я считаю, что рысиная шуба идет только рыси, и ни в коем случае никому другому. Они прекрасны, они красивые, но на шубы выбирают обычно рыси, таких как Симба и Мартин, потому что окрас, вот эти красивые, круглые пятна, большие, которые прям очень красиво типа смотрятся, так, видимо, считается, обычно выбирают такой. И в зверсовхозе выводят именно окрасы, именно поэтому уже есть и со страйпом рыси, и прям как у леопардов вот эти крупные пятна, потому что отборка идет по окрасу, и пары так саживаются. К сожалению, из-за того, что не отслеживается генетически, кто с кем саживается, естественно, идет очень жесткий инбридинг. Когда идет очень жесткий инбридинг на протяжении долгого времени, а там это обычно на протяжении долгого времени, потому что новых закупок не производится. Вот закупили там 50 лет назад, извиняюсь за выражение, стадо, потому что там такое отношение к этому. И вот это стадо друг на друга вот так вот дальше размножается. Естественно, когда идет инбридинг, то когда он в первый там, раз, два, три, ну, обычно это ничего страшного. Когда он идет постоянно, в течение десятилетий, и это все накладывается друг на друга, то, естественно, даже по Мартину это видно и по Симбе, котята более слабые. У котят есть определенные проблемы. И если их не взять и не кормить правильно, ну, как бы вот прям не заморочиться с их кормлением, с их содержанием, то, естественно, у таких котят быстрее вылезут те проблемы, которые есть. Чего, возможно, не было бы вообще этих проблем, если бы котенок был разводной. То есть, например, ну окей, Мартин, спросите вы там, Мартин, Симба из зверсовхоза. Почему же у меня там котята другие, да? Почему у меня там не ломаются они? И, в принципе, как бы другие. Ну, потому что вот именно при помощи Умки и Ханы, которые не со зверсовхозов, и произошло это разбавление крови. То есть
Мартина и Симбы кровь разбавилась. Вот этот имбридинг, он ушел, потому что произошло вливание другой крови. То есть в этом же процессе участвовал не только самец, который был со зверсовхоза, но участвовала и самка, которая была из зоопарка, которая чистая, в которой нет никакого имбридинга. И вот это был прилив новой крови, и, соответственно, котята уже такой проблемы не имеют. Я не знаю историю этих котят изначально, и я думаю, даже не знаю те, кто их себе забирал и сейчас им помогает, откуда был источник. Но больше чем уверена, что этот источник будет наверняка зверсовхоз. Потому что, вот опять же говорю, есть моменты, которые разводные котята в питомниках у заводчиков, которые там ходят, лелеют их и правильно кормят, они какие-то моменты могут пережить, пропустить какие-то ошибки. А котята, которые, в принципе, изначально проблемные, они как бы вот начинают от этого и ломаться, и куча других проблем возникает. К сожалению, это так. И это будет так всегда, пока вот это будет продолжаться. А это будет продолжаться, потому что у нас это, первое, не запрещено. Второе, это, видимо, выгодно до сих пор. Третье, вот так вот происходит. Вот люди выбирают, и потом дальше, то есть у кого-то действительно получается нормально. Я, например, Мартин ни разу не ломался, ничего, хотя, все равно, если присмотреться, там у него есть моменты, которые я там замечаю, и опытные люди заметят, опытные ветеринары, которые говорят о том, что, у него есть определенные там проблемы с костями, со всем этим, несмотря на то, что какое у него питание. Но если сравнивать с Умкой и Ханной, то там прям разница очевидна. Это очевидно даже для вас, для просто обычного человека, зрителя, который не сильно разбирается в теме кошек. Элементарно то, что вообще в норме рыси-самцы крупнее как бы самок, но у меня это наоборот. Вот. Об этом бы хотелось рассказать. Может, кто-то действительно этого не понимает и не понимает, откуда берутся такие котята. Я не смогу сказать, как это предотвратить, этого вам никто не скажет. И ни в коем случае не нужно лезть в зверсовхозы, как были такие попытки уже очень давно там выпускать всех животных непонятно куда. Животных, которые живут в клетке 2 на 2 и не приспособлены вообще сами охотиться. Они там толком после того, как они, 10 лет там, 10 лет вряд ли, конечно, только живут там. Несколько лет прожили в этой клетке, не имея даже нормального дна, имея дно сетку. Они даже ходить нормально не смогут по земле. Им будет непривычно и непонятно, как это вообще делать. Поэтому ни в коем случае, не надо сейчас там в шизиков превращаться и бежать всех выпускать. И я думаю, никто вам не скажет, как с этой системой бороться. Кучу петиций писалось, понятное дело, против зверсовхозов, против меха, чтобы их там не разводили, не убивали и так далее. Но, как видите, запретили частным людям рысей, хотя живут, и у многих в хороших условиях живут, но при этом зверсовхозам можно. Вот, хотелось бы про это рассказать, потому что такое ощущение под последними видео, под последними комментариями, что люди не понимают, действительно, как это все происходит и откуда это берется. Кстати, под этим видео еще раз оставлю хороший пример в плане для меня, потому что этот человек оказался публичным и выкладывает своих животных, и для меня это вообще идеально. Вы можете наблюдать. Оставлю девочку Рэю, которая от меня уехала и оказалась в прекрасных руках. Она единственная, кто осталась в России. Все остальные котята уехали за границу к своим заводчикам. Кстати, к слову о том, что за границей это стоит еще дороже, так что там еще больше ответственность за это. Чаще всего. Бывает разное, вы понимаете? Тут вы никогда ни о чем не будете застрахованы. Даже у опытных людей, даже у опытных заводчиков, и те, кто даже не заводчики, а просто опытные люди, которые давно содержат диких кошек, диких животных, неважно кого, у них тоже бывают косяки с животными, бывает, они ломаются. Да, так бывает, к сожалению. Просто чаще всего эти люди ответственно берут и лечат своих животных, и там идут на поправку и так далее. А кто-то делает это безответственно, потому что, конечно, купить рысь, грубо говоря, за 80 тысяч, а потом узнать, что операция, например, на ее ногу будет стоить примерно столько же, реабилитация и так далее, это выйдет всегда в намного большую сумму, но это получается так, что эти люди вот так поступают и оставляют этих животных. Не надо так делать, вообще ни с кем, не только с рысями. К сожалению, это происходит не только с рысями, просто сейчас либо концентрация такая на диких животных, и просто, видимо, у меня подписчики, которые любят диких животных, это прекрасно и наблюдают за ними, но, к сожалению, такая же статистика у нас по домашним кошкам, их точно так же оставляют, точно так же просто приводят на усыпление, еще что-то делают. К ним не такое, к сожалению, отношение, их действительно сложнее пристроить и часто просто усыпляют. Я, к сожалению, знаю такие истории, и немало, и если вы там тесно общаетесь с ветеринарами, у вас там есть друзья ветеринары, они подтвердят мои слова, что такое бывает.
Просто когда в этом году вот такие вопиющие случаи происходят как бы с дикими животными, ветеранами, реально, слава богу, жалко их усыплять, и они ищут варианты, куда их пристроить. С домашними кошками, к сожалению, не всегда так работает, не всегда ищут варианты, куда их пристроить, а просто как бы, ну, раз владелец решил. В общем, всем добра. Я надеюсь, что меня те, кто хотел, услышали, те, кто не хотел, сделали какие-то свои выводы, но я действительно уже не могла не высказываться на эту тему, потому что даже ребята, которые занимаются вот этим помощью, уже попросили меня высказаться, потому что они устали и чистить в комментариях, и отвечать в комментариях там кому-то. Вот эти набросы в мою сторону, в сторону там моих кошек. Мы все, ребят, в одной лодке. Так что давайте не будем никому, ни с кем ругаться. Это ни к чему хорошему не приведет.